сохран к богу Сету. Сперва дар. Или на песке возводим пирамиды и ложим яркую бижутерию, или несколько блестящих монет, пластик не годится, или на могилу ложим. Только в сухой солнечный день. После просим сохран. Владыка пустыни песков, раскаленного жара, безжалостный воин и правитель жрецов. Тебе приносили дары фараона, о великий Сет, и я приношу тебе дар, как приносили в древние времена. И прошу, яви свою мощь снова в мир. Дай мне свою помощь и защиту мне дай. От врагов, от судов, от властей, от соседей, от злой родни, от любых преследователей. Прав я или не прав, держи мою сторону. Огради от злых взглядов, от доносов, от налогов. Никто ничего против меня доказать не сможет, а клеветать не получится. Подставить не смогут, конкуренты не обойдут, проверки мимо пройдут. Все злопыхатели в песках зыбучих потонут, песчаные бури погибнут, все змеи твои сеты их будут жалить. Деньги и бизнес мой надежно лежат под твоей защитой, как лад в центре неизведанной безводной пустыни, в песчаной буре, да закопанной на глубине. Порчи любые сними с меня, Сет. Любой магии наведенной, жертвенной, рунной, погостной, церковной, белой или черной, просто сними, сбрось, как плащ, плеть сбрасывает, вытяни в свой песок и поставь оберег. Через него никто не пробьется, сломать не сможет, сам сгинет от своего колдовства. И дай мне везение выйти из любого опасного места, пройти мимо всех врагов нетронутым. И дай мне безбедное существование, и от болезни сохрани. Любой вирус гибнет в жаре пустыни. И дай этот жар на мою болезнь. Храни от холода и перегрева, от обезвоживания, от отеков, от насморка и гайморита, от травм, от аварий, от любой беды. А врагов, как пустыни, от меня огради. Пусть в песках бродят, ко мне не доходят. Дай сохран и защиту свою, прошу тебя и заклинаю. Действует один год, но лучше читать чаще, раз в 1-2 месяца, при ярком солнце. Сухой пыльный ветер работает лучше всего, но и так сработает отлично. После первого раза дар и откуп уже не нужен, защита устанавливается сразу при начале чтения.